Пролился дождь, большие слезы, слетают листья у березы, и лес мгновенно изменился, в золотистый плащ перенарядился. По небу тучи проплывают, завесу мглы отодвигают. Вот небо стало голубым, мне столь желанным, дорогим. И солнце встало над горами, всю красоту их озарив. А я хожу меж облаками, хожу, как будто добрый див. Смотрю с высот на небосклоне, любуюсь вечной красотой. Смотрю, волнуюсь, сердце стонет, что нарушает мой покой. Зачем покой? Зачем волненья? Ведь жизнь, как лучик на земле. Зачем прекрасные стремления? Ведь не дано иного мне. К чему нежданные видения, что так волнуют мою кровь? Ведь это только сновидение, но не воскресшая любовь. Любовь ушла. Любовь истлела, как та поникшая трава. А я ничуть не постарела, я все еще жива, жива, живу и радуюсь природе, что угасает на глазах осенний лист уж в хороводе, дождинки тают в небесах.